Здрасте, поговорим на веселом уроке про школу. Школа такая, там все кричат, конечно, но есть такие школы другие. В, в В Москве школ очень много. Ну, так. Ну, школы может быть разные. А Б. Но обычно школы в а ну, цифры. Школа 1, 3, 2. Вообще обычно школы очень большие и, и, и там очень много комнат обычно, потому что классников много очень. А в Москве одна, классников больше. Там три, там еще больше. А еще в школе вот, много мальчиков и девочек, конечно. Мне очень нравятся мальчики. А в школе может быть все. В школе может быть математика природоведение, а еще, может быть, там какие-то поделки.